И всем привет, с вами Crazy Rider и сегодня мы будем снимать как сделать, короче, вот такой вот камин механический. Для этого нам понадобится каменные кирпичи, адский камень, липкий поршень, красная пыль, кнопка, железные прутья и раздатчик. Кирилл уже что-то начал делать. Строить мы будем его вот по этой вот схеме, которую вот мы только что сделали. Как видите, вот я сейчас облечу и покажу вам. Ой, ну ладно, так пусть будет. Как видите. Вот сами посмотрите, вот Кирилл, включай его. Вот видите, он зажигается, а вот тут вот он тушится. Ну что ж, приступим. Для начала нам надо построить вот так 3 блока и вот так. Во-первых, вот здесь поставить такие камни, ну и зажгем мы их потом, чуть позже. Я пока сделаю прутья, а Кирилл пока сделает основу у него. Тут стенки нужны будут. Так. Кирилл, пока сделаешь его в высоту, там ступеньки возьми еще. Так, как видите, мы сделали вот так вот. Не боитесь, у вас все будет работать, потому что огненные шары даже пронизают через один блок. Вот смотрите сейчас. Еще нам понадобится вот, ну, вот, как я сказал только что, огненные шары. Мы залаживаем их вот сюда, вот хоть сколько. Сколько у вас есть там? Так, залаживаем. Я их заложу полностью. Если что, дюпаю я с средним колесиком мыши. Так, и все, вот я их надюпал. Сейчас я сделаю механизм из, ну, вот красная пыль, как ее тут проводим. Если кто за, чтобы у Кирилла снова ну, хорошо было слышно видео, ставьте лайки, ребят. Реально, пальцы вверх ставим. Так, сейчас я, Кирилл, пока ничего, я тут сам уж так дальше немножечко. Ай, Кирилл, отойди. Так. Ай. Так, блин, а. Да. Ладно. Так. Ау, что-то я под себя блок сломал один. Ладно, так. Вот так. Тут надо опять поставить блок, и тут тоже надо поставить блоки. Ну что ж. Наш механический камин почти готов. Ну да, Кирилл там сделает типа такую основу. Ну все ж. Так, и осталось только взять и сейчас его обложить, как мы с Кириллом захотели. Так, давай, Кирилл, обложим его сейчас кирпичами в 3 блока вверх. Да ё-моё, нормально взлететь могу. Так, ну вот так, вот так, вот так. Мы его не будем до конца достраивать. Сейчас я еще раз облечу и покажу вам механизм сам. Так, ну что ж, мы доделали его. То есть, так, ну вот смотрите. Вот мы его сейчас потушим. А вот мы его зажгем опять. Ну что ж, механизм работает. Вот я еще раз облечу, покажу вам все это. Тут вот так вот делаем. В них залаживаем, ну, в эти раздатчики залаживаем огненные шары. Ну что ж, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А с вами был Crazy Rider и всем до свидания, всем пока.